владеющий своими чувствами, сидел, отрешаясь от всего, словно отсутствовал. Странник красоты, совершенный, стоявший перед ним, спросил, как отличить свирель земли от свирели жизни? Вздохнет земля, ответил хозяин, а говорят, что подул ветер. Ущелья гор, массивы лесов, ямы от вывороченных с корнями деревьев, подобно дырочкам бамбуковой плети. Одни порывы ветра гудят, другие свистят, как стрела. У одних шумный вдох, у других тихий выдох. Голоса их высокие и низкие, звуки протяжные и отрывистые. Они набивают, другие подхватывают. Утихнет буйный ветер, и все отверстия опустеют. Разве не слышал ты последний вдох затихающего ветра? Это свирель земли, а свирель жизни, спросил странник. Свирель жизни, и мало того, и каждый сам по себе. Все вещи звучат.